захрапел и все, больше не смог. Это история жизни, просто ее нужно прослушать и прочувствовать. Да, ну это да. Не, меня Так, реально пожалуйста, порвало от дайте этого. випку. Я Я просто Олег перестал, послушал, я как не ты могу порвало. просто с этого. Меня что тогда прорвало, что сейчас я с этого выгораю. Сука, ну реально мы сидим, играем, просто храп начинается, как будто там батя пришел с ночной смены, только плюхнулся на диван и сразу... Да я просто изобразил офигенно. Батю, он мертв. Не-не. Не-не. Да Не-не-не. кого ты Ты там что-то отмазываешь? борщишь. Ты что-то, сука, борщишь? Да Ты не, что-то борщишь. нормально, еще посидим, пацаны, еще посидим. О, я зашел на серб, я зашел на тут последний О, слот. о, хорошо. 60 FPS, брадер. Better from Сейчас, another погоди, mother. что я делал? Почему у меня... А, у меня куча 3, так я могу кого-то вкачать? Не, не могу, я А у них нищий. что именно? Да-да-да. Так, у меня почти full gifted hive. Что у меня еще тут? Бихвипы хорошие. Я просто Мне надо забрать шикарный. абсолютно. Я слишком офигенный для этой игры. Нет. Так, Да. поехали, полетели. Охренеть, оно реально не лагает, я могу в это играть. О боже. Брадар. Ты что Так, делаешь? hit up, up the самовар. Хорошо, я хитаю up the самовар. Shut your fucking mouth. Shut you. It's a floater. Я не знаю, с кем он говорит-то. Иди он батю Чё? позанимай хотя бы немного, а то он храпит, это очень скучно. Ты охуел-то. Сука. Ты, блядь. Я просто сам себя смешу еще вот этим смехом. Хочу как под молоткой косить, а получается как даун просто. Это просто, я не знаю. Понял, что Я бешеные был? собаки укусили, и вот начинается припадок у меня. Я уже красный. Я уже просто, у меня уже пена изо рта. Просто сижу, я слышу, как ты начинаешь угорать, я просто понимаю, что за звуки я там издавал, и начинаю тоже угорать жестко. Кто Я слышал, уже начинает красный. угорать. Батя тоже встал, перестал кормить и начал угорать с этого, да, Вячеслав? Сынули именно, хорошо. Не, Новый возможно, мамасик в возможно. войсе. Не, ну возможно, кстати, да, возможно. Да нет, все, он там месячный сон уже вошел. Это последние храпы его были. Он же реально перестал потом. Я как сказал, это что у тебя батя храпит? Вот инсульт словил и сдох там реально на кровати. Прикинь себе такой участь. Чисто живешь, 20 лет нафиг. Пык-пык какую-то нашел красоточку. Вот тебя родили, короче, воспитывали. Лег возле смены на кровати и сдох. Это лучше. история просто. Это просто лучшая история жизни. Я хочу себе такую биографию. Вот чё Блядь, мне лучше это слышишь, одно. придурок? Ты дебил, что ли? Надо тебе Это было вот история это просто. день Да. храпеть, когда мы в Battle сыграли. Я не могу остановиться. Ура! А, А а. кого-то это бы, кстати, реально было, наверное. Это самое Тихо, смешное. аж слеза потекла. Еще. Мне нужно успокоиться на помидотике от мук трое. Вдох, именно. Оп, и О зачихал. боже. Чел на випке добывает витсос би. Нормально вообще? Понял, как надо, Да. короче? Чтобы хорошенько отдохнуть в себя, воздух. И вот так храпишь просто. О! Не, я не знаю, может ты так реально породил, батя, просто в себя воздух. О, и пошло дело. Прям пошла хорошенькая.
Похоже на правду, похоже на Нужно правду. Это задыхаться еще едет. во время этого, как ты храпишь. Не, ну Понял? мы так профессионально не умеем, конечно. Мы очень старались. Да, братух постарался вообще, я Бля. кого рот целовал. Ну, это полная жопа, конечно. Это Вообще имба полная. получилось. Сейчас я Как попробую ты помак хотел, да? носить тут впервые. Не, ну это просто... Ты просто ее только захрапел, нафиг. Там, наверное, уже мониторы поломались. У меня яйца еще Ты поломались просто я уже так. от твоего храпа. Так, Понял, как впервые накололо-то пробуем просто. революцию на 60 FPS. О боже. Ой-ой-ой. Оно very smooth. А ну, Very smooth. свинодилдо. Свинодилдо нормальное, кстати, это из халяль магазина. Закупался в А нем ты недавно. выдал. Фига ты выдал. Не, ну слушай, ты удивил меня. Ебать, что Да тут на давай просто сервере, поди на засни серверах тут. происходит? Фанатка сидит тут Ты меня удивил своим аутизмом. своей аурой говнище. Сучкенс. Я тебя попрошу чекнуть Телеграм. Там очень важный файл. Позвони Педофайл? маму, папу, Где? папу, папу. И на полной громкости Не включи. спущал. Тебе ты как курица. Хорошенько смеешься. Я думал, это не настолько имбово будет со стороны. Ты что, реально думал так, братух? Братиш, кимпинтяу. Так ты сиди, угорай, пока что тут. Я на секундочку стану серьезным хотя бы на 3%. И сейчас возьму, что мне тут нужно для это, для ДЗшки. О, господи, вот ненавижу домашки делать эти ваши. Я ща вернусь. Да окей, братуха, все четко. Опа, нифига себе. Не то. Не зря 500 мегабит интернет. Незаметно похвастался. Это мой мастик хорошенький, кстати. А ну быстро. Как оно там? О. А ну-ка быстро.